отоплении. Не оставлять детей одних дома. Короткая памятка через громкоговоритель и разъяснительная беседа с жителями. Противопожарная служба Республики Башкортостан на постоянной основе проводит профилактические рейды. Населению разъясняют правила пользования газовым и электрическим оборудованием, а также как действовать во время чрезвычайных происшествий. Каждому жителю сотрудники рассказывают и показывают, как работают автономные пожарные дымовые извещатели. Вот это автономный дымовой пожарный извещатель. Он реагирует на дым. Должен стоять на самом верхнем месте. Работает от кроны. Крона вставляется вот сюда, как у пульта управления телевизионного. Вот. Они продаются в магазине и по определенным категориям выдаются бесплатно. Извещатели выдают бесплатно льготным категориям граждан. В их числе семьи, где есть дети до года, многодетные семьи, находящиеся в социально опасном положении, одиноко проживающие пенсионеры. С этого года в этот список войдут также дети войны, инвалиды и участники боевых действий. Пожарные извещатели, которые реально помогают спасти жизнь, должны быть в каждом доме. Скажу статистику по пожарным извещателям, которые помогли спастись гражданам в Республике Башкортостан. То есть с 2016 года спаслось 680 человек, из них 266 детей. То есть это когда извещатель сработал, жители услышали, выбежали на улицу, и он помог. Иногда даже извещатель, его звук слышно и на улице, потому что звук у него очень серьезный. Профилактические рейды проходят во всех сельских поселениях, в частном секторе на территории города. Выполняется также и поквартирный обход населения. Инструктаж от сотрудников противопожарной службы не занимает много времени. А в экстремальной ситуации эти знания помогут избежать трагедии. Устраняйте неисправность ветхой электропроводки. Смотрите за электроприборами, за газовым и печным отоплением. Устанавливайте автономные пожарные извещатели, которые подают сигнал для извещения о пожаре. Берегите себя и своих близких.